История о том, как мне пришла в голову идея открыть детский бассейн. Однажды утром я сидел на работе, раньше я занимался ремонтом сотовых, ко мне подошел мастер и сказал мне: Миша, когда у тебя родится ребенок, отдай его обязательно в бассейн. Если ты будешь водить его в бассейн, то со здоровьем не будет никаких проблем. Эта идея зашла мне в голову глубоко и надолго. Тогда, когда у нас родился первый ребенок, я сразу же начал подыскивать для него детский бассейн в городе Казани. Но, как такового, хорошего детского бассейна я не нашел. Я понял то, что нужно действовать. Казань нуждается в хорошем, качественном детском бассейне. Так появились морские котики.